artists, curators, and museums search for new formats. It's embedded in new materials, unusual forms, and even irregular timing, but what is most important, in new spaces and environment. Today, I'm in my hometown, Novosibirsk, in Russia, and to be honest, I was so surprised to find a place like this here. It's an old idea to reuse the building for exhibition or museum halls, and Tate Modern, for example, was a power station, or Berlinische Gallery was a warehouse. Guys from Novosibirsk went a little bit further and created really cool cultural space out of forgotten underground. Welcome to the underground. In Russian, it calls podzemka, which basically means underground. In English, it gains one more meaning, opposing to the mainstream. Indeed, it is far away from the sterile museum halls. Some parts are still under construction, but actually these parts fit to the whole environment. It's open only for special events, doesn't have a website or membership, but it's very famous among local youth and collects thousands of them for exhibitions and parties. It's located right next to the last subway station. In fact, it was built simultaneously with the metro tunnel. For more than 30 years, this huge empty space was not used at all, and finally, with the new owners, the underground got a new conception and new interior. Architects and designers did everything to make you feel like inside of the abandoned train station. They complete second floor, so the organizers can have more space, and connect both levels with the wide stairs, like in a typical Russian subway. Together, it mimics the whole structure of the train station. Only few details obviously give away the secret. Windows in the ceiling and little hidden corners are super functional, but rare for the metro stop. Most of all, I was fascinated by the way the owners and project managers decided to use such enormous space. First of all, indeed, it was perfect place for noisy parties. 5,000 square meters can allocate more than 3,000 people at a time. Can you imagine what a sensation it was? So this little corner is perfectly fit to the little exhibitions of local artists, and I have a chance to talk to one of them. Привет, Миша. Привет. Как дела? Я тебе первый вопрос. Вот это твоя работа. Как мне ее лучше называть, граффити или монументальной живописью? Ну да, это можно назвать монументальной росписью в абстрактном стиле с элементами супрематизма и моей авторской графики. Какая у тебя идея стоит за этой работой? Идея у меня была попробовать именно супрематизм. Мне нравится именно это направление. Сама форма, сам цвет, именно вот наслаждение созерцанием этих фигур, то есть они каких-то сюжетов. Я в творчестве стараюсь придерживаться такого мнения, что надо стараться в простых вещах видеть красоту. И это такая простая какая-то штука, на первый взгляд простая, на первый взгляд непростая. Это круто, да. В каждой в ней может видеть что-то свое. Такой вопрос. Как художник, что ты думаешь об этом пространстве, об этом месте? Ну, пространство вообще мне нравится. И будет круто, если здесь как-то все обживется, появятся какие-то здесь движухи, там, мастерские, может быть, выставки какие-то. Но это для Новосибирска было бы крутой площадкой. Я знаю, что ты еще собираешься что-то делать для подземки. Сейчас зима, у нас в команде, естественно, круглогодичное желание где-нибудь попшикать баллончиками. И мы как-то вспомнили про подземку, что здесь... Нехило такой объем, что, может быть, интересно будет ребятам, если мы здесь оставим какие-то еще росписи свои. Мы как бы растем, нам надо тренить, вот, поэтому пришли сюда, чтобы оставить здесь что-нибудь красивое. Окей, круто. Спасибо большое еще раз. Удачи тебе в работе. Счастливо. As you can see, the underground already found its place in the heart of the artist. And of course, I was curious who is behind of this miracle. Привет, Дим. Привет. Как дела? Хорошо. Спасибо большое за организацию подземки, это фантастическое место. У меня первый вопрос, раз вот, вы недавно открылись, какие вообще планы на будущее, какие перспективы развития, скажем так? Хотим создать один из самых крупных арт-лофтов в нашей стране, и считаем, что Сибирь и Новосибирск достойны этого. Хотим совместить событийные места и постоянные какие-то выставки, и конференции, и привозы, и артистов, и художников, и собрать, в общем, под одной крышей всех тех ребят, которые, возможно, по воле судеб не попадают в какой-то формат.
Но они талантливые, тем не менее, и крутые, и им что есть, что показать. А самое какое ближайшее мероприятие будет? Чего ожидать стоит от подземки? Ну, самое крутое ближайшее будет — это Новый год. Ага. После Нового года, я думаю, самое крутое будет — это фестиваль уличной культуры, уличного искусства. Из Берлина ребята приедут, и по всей Сибири, и по России приедут чуваки, которые будут рассказывать о себе, как они начинали со стрит-арта, с рисования на улице, и что у них из этого получилось, как они по жизни стали художниками и ребятами, которые делают, ну, какие-то невероятные вещи. Будет очень интересно послушать, будет очень интересно им что показать. Я понятно, думаю, им есть что показать. Все в подземку. Да. Последний вопрос. Там есть стена, которую рисовал Михаил. Так. Миша, какие планы на нее? Вы будете закрашивать, изменять время? Не, мне она очень нравится. Я думаю, мы с удовольствием постараемся ее в концепцию вписать вообще, чего бы здесь не было. Там мы уже примерно есть планы, что там будет построено. Будем стараться вписать ее в концепцию. Как мне бы кажется, это уничтожать и убирать решение. Не да. хочется. Прекрасно. Спасибо тебе большое за твои ответы. Вам, пожалуйста. Удачи. И вам, и вам. This place was created flexible and diverse, so everyone can find something interesting, whether it's art, music, food and drinks, handmade crafts and even talks. Rapid emergence of cultural spaces like this everywhere in the world brings attention of cultural scholars and researchers. How does society benefit from them? How does this promote artists and their work? Is it a new kind of cultural factories? There are a lot of questions about this phenomenon, but for now, we can just enjoy. In this video, I went beyond the notion of the museum. I wanted to show the place where sometimes art finds and takes place in before it comes to the actual museums. This place proved me one more time that art is not what has been placed in a white cube or crowded galleries. Art is a state of mind, with no borders, no standards, and no rules.